18 июня в Венспилсе кружили «Четыре ветра». Именно так назывался традиционный концерт танца сеньоров, на котором в этом году собрались 70 коллективов со всей Латвии. В целом около 1500 танцоров. Концерт был разделен на 4 части – 4 ветра. Древний ветер, благородный ветер, ветер работы и счастья. В каждой из частей 7 народных танцев. На Венспилсчанам было представлено 27 танцев 14 разных авторов, как молодых, так и опытных хореографов. Наряду с известными и уже полюбившимися постановками танцоры продемонстрировали обработки народных танцев, представленные художественным руководителем концерта Гинтом Бауманисом. Мероприятие было организовано при поддержке Латвийского национального центра культуры и Венспилсского самоуправления.